Внимаю же, зритель, сон дословный. В предлоге радости в песках устроен бой, Был хладнокровный бык и тареро. Ткань взмах, и бой начался в быстром беге. Под крик одетых обезьяны пикадор Внимал коллеги шесть острых пик, Шесть точных ран. А бык повинен простодушью, Природой злобе подчинен на ткань облитой красной душью бежал, забывший обо всем. И вскоре он, как алым пледом, арену кровью всю залил. Бык пал, повержен зверским бегом. О, человек, ты плод убил. Тщеславие, тешься. Будет время, когда, как этот бедный бык, в весах пройдя карата семя, ты будешь поднят, дорога, судьбой. Все. Ну и сегодня сейчас стоит на российскую поэзию. Ну, ну. Кар, Карма <связывающий> Андрюша карман. карман. Завертела ты жизнь, не отвергнула. Беспорядочных дней к тюрьму. Что ты смотришь, распухшее зеркало? Или ищешь ты совесть мою? Ах, как жаль, надоесть, не успела этой жизни. бредовая роль. Пьяным холодом свищет по телу, Плеткой хлесткой бьет алкоголь, батагом шестиструным ударишь, пой, гитара, эй, друг, лей стакан, И небрежно аккорды оставив, Я уйду в Тихий свой океан. Я по юности просто не знаю Многих жизненных важных вещей, Но я понял, Надежда святая, всех упрямим, бессмертней, грустней. Лишь в надежду мне хочется верить и любить ее, и спасти На песчаный сверкающий берег, на руках бы ее донести И обнять, и сказать, сожалея, и зачем жил я в черной масти Мы с тобой по-другому сумеем, дорогая, я рядом, прости Дягнувши хмару на обличчя, ты словом, я рукою, в мыть журбу прихилишь. Я бачу в купі цифру і темрявий тенет Твою красу і ніжність вилиць, дві дивні золоті тварини боронять від усіх твоє нове пришестя, і я не в змозі розтопити лід в Твоїх продуманих словах і жестах. І знов на стелі писані кривим рядком автографи пітьми гіркої. Технічний попіл символів несе за горизонт нові уламки долі, ні кава, ні вино вже не рятують від змістовності моє послання, твоє бажання дихати нічним повітрям осені З'їдає пам'ять. Залежність матрична від перших зустрічей і нової старої болі. Мені бридке, чуже тепло. Я у полоні таємниць твоїх паролей, відійде хмара, обернувшись в дощ, і явить місячну твою засмагу, але дощем тим довгожданням та теплом від сліз, чаю та можеш спрагу.